Шановні колеги, вітання. Ми продовжуємо робочий день і зараз будемо говорити на тему презентації роліків соціальної реклами до Дня Перемоги, створених на замовлення групи інформаційний спротив». Нашими спікерами будуть Дмитро Тимчук, народний депутат України від фракції Народний фронт, координатор групи інформаційний спротив, Володимир Талашко, народний артист України, актор з фільму «В бойду та старіки», Олександр Горлов, керуючий партер Агенції «Табаско», Олександр Смірнов, креативний директор Агенції Табаско, та Тарас Шевченко, медіа юрист. директор Института медиа-права. Кулай, я прошу, до слова. Дмитрий Томищук, группа «Информационное сопротивление». Все мы понимаем, что в этом году День Победы имеет для всего украинского общества особое значение. То есть, если раньше мы отмечали его как скажем так, как отдаленное событие, которое ни ну, наше поколение, ни наши отцы не застали, слава богу, войну до сегодняшнего, к несчастью, до сегодняшнего дня. И мы воспринимали это, скажем так, в ну, более-менее отстраненной какой-то форме. То сегодня, к глубокому сожалению, мы понимаем всю тяжесть. Которая легла на плечи наших дедов, которые с оружием в руках защищали нашу родину. И как раз стоит понимать, насколько День Победы при всех попытках его в советское время идеологизировать все-таки он априори был деидеологизирован. Тут достаточно вспомнить события Второй мировой войны, вернее Великой Отечественной, когда в первом, на первом этапе советское руководство пыталось еще как-то эксплуатировать советские идеологические штампы, однако в конечном итоге победа пришла только после того, как сама война была максимально идеологизирована и выступала в общем-то под флагом освобождения от ну, отражения агрессии, освобождения нашей земли от захватчика. Ну, вот именно тогда, если мы помним, был реорганизован и Институт политруков комиссары, приводились пилитруков, которые уже, так сказать, были отстранены от командования в воинских частях, тогда были сняты фельд, такие фильмы, которые стали классикой вроде Александра Невского, Дмитрия Донского, которые как раз на первый план выводили именно этот тезис. Отразить агрессию, уничтожить агрессора, который вступил на нашу землю. Для нас сейчас это очень актуально в связи с, российско, с российской агрессией на востоке Украины. И мы понимаем, что каждый шаг по освобождению нашей земли оплачивается очень большой кровью. Поэтому День Победы в этом году для нас имеет особое значение. Что касается данных видеороликов, которые были сняты по заказу группы из компании Табаска и Light Studio, я прежде всего благодарю руководство этих компаний за то, что они за свои ресурсы, без копейки бюджетных средств нашли возможность снять эти великолепные ролики. но ну, в конце пресс-конференции мы их покажем, и думаю, вы все их оцените. И помимо того, что они являются прежде всего данью нашей памяти, подвигу наших дедов. Это является нашим идеологическим ответом, скажем так, на Москву, которая, выступая уже в роли нынешнего, сегодняшнего третьего рейха, пытается монополизировать права на День Победы и привязать к своим имперским амбициям те светлые образы, с которыми они для нас ассоциируются. То есть, прежде всего, эти ролики мы... Адресуем населению юга и востока Украины, людей, которые сейчас, к глубокому сожалению, продолжают верить в русский мир и в те идеологемы, которые он выдвигает. Также мы благодарим Национальную гвардию Украины за содействие в предоставлении базы для, съемки, для съемок, Национальный военно-исторический музей за консультации, которые они нам оказали, ну и, естественно, наших советских теле кинозвезд Владимир Дмитриевич Талашко будут и не старики, многие другие фильмы, но это, конечно, тот образ как раз э, советской армии, красной армии э, в лице как раз освободительницы, которая дошла до Берлина, пускай число многих потерян, но все же освободила нашу землю и Европу от э, фашистской чумы. И Нину Васильевну Антонову, которая снялась во втором ролике, э, заслуженная артистка Украины. Спасибо вам большое. Спасибо. А сейчас... Владимир Дмитриевич Талашко. Так что вы все-таки видели? Как же вы не заметили? Мы же сегодня над моей Украиной дрались. А как тут заметишь? Те же поля дороги, села. А не, а воздух другой. А небо голубее и земля зеленее. Зеленый я влюбленный. Тихо. Жалую. <плодисменты> Командир, все приходящее, а музыка вечна. Будем жить. От винта. Слушайте, но ну мы когда-нибудь услышим лучшего солиста, первого украинского. Будущего солиста Большого театра? Так это запросто. От войны отвыкают, видя мирные сны, Новых песен от нас время требует властно. Но когда я смотрю кинокадры войны, То душа моя с этим никак не согласна. Была страшнее взрыва тишина. Шел бой и думал кинооператор о том, как не похожа на парады великая и страшная война. Не поднимется тот, кто упал на экране. Прижимая ладони горячие экране, кадры быстрые, стойте, оглянись, посмотри. В бой уходят ребята, дорогие, мои старики. Мне часто приходится сегодня выезжать в госпитали, в АТО. И я однажды там, кто-то мне рассказал о том, что там, с той стороны, нашу картину, часть нашей победы, а был такой фестиваль, и фильм будет «Люди одни старики», стал лауреатом, победителем фестиваля «Кино Победы». «Кино Победы». И Быков точно угадал. Победил не танк Т-34. Он помог. Ни автомат, ни пушка, ни «Катюша». А победил человек. Победил воин, солдат, гражданин, который имел честь. И как только я вернулся в Киев, у себя на канале я сделал ролик, который вы видели. Вы над моей Украиной дрались, не над Малороссией. И когда мне сегодня Макиевичанину с Донбасса, когда мне говорят сегодня, что это не Украина, это неправда. Это Украина, потому что украинскую песню Нича Комисич Ясная, которую вы чули, я выполняю, я там почув, когда батьки добывали вугилля, когда варили сталь, отбудовывали наш Донбас, нашу Украину, нашу Украину. Я там почув украинскую песню. то это уже рады, что я взятый учить в этом кинопроекте. Спасибо вам всем, кто к этому прикоснулся. Тут сказано, без денег. Деньги были положены на то, чтобы собрать всех нас, снять это, потому что все это стоит денег. Может быть, сегодня человек ничего не стоит. Поэтому я думаю, что Прежде всего нужно думать о песне. Быков был прав, что все приходящее, а музыка вечная. И покуда будет музыка, покуда будет песня, поки будет Колыскова, поки будет маты, будет Украина. Потому, что сказать, наверное, самая прямая связь. Хорошо, что гениальная группа съемочная придумала этот ход, когда мы, я еще тоже не видел, материал не знаю дураку пол работы не показывают, потому они все уже сделали, потом уже посмотрим мы, умные люди. Потому что есть связь между вот тем старшим лейтенантом и тем подполковником авиации, который разговаривает со своим внуком, который сегодня там на части Украины держит бой за всю Украину, за нас, за нас с вами. Потому ничего не скажу, кроме слова «будем жить». Будем жить, потому что это действительно... Правильно сказал Быков, что все приходящее, музыка вечная. Поэтому можешь ты не быть, летать научим все равно, но гражданином быть обязан. Ну вот и все. Если будут вопросы, пожалуйста. Я думаю, что. дякую, пане Володимиров, мы также ждем на Я прошу до слова Александра Горлова, керующего партнера агенции Табаско. Здравствуйте, меня зовут Александр Горлов, я управляющий партнер рекламного агентства Табаско. Я бы, наверное, хотел ответить на вопрос логичный. Вообще, зачем рекламные агентства этим занимаются и делают такие проекты бесплатно? Ведь мы на этом денег не зарабатываем. Ну, ответ достаточно простой. У любой компании, которые чувствуют себя лидером рынка, должна быть социальная ответственность. Что такое социальная ответственность? Это то, что делает компания хорошо, и то, что нужно обществу. То есть компания должна для себя понять, где находится это соприкосновение. Вот. Ну и честно говоря, именно вот то, что хорошо делают рекламные агентства, они умеют продавать. Они знают потребителя, они знают, как донести некое сообщение до него, которое заставит человека сделать покупку, вот. Но эти знания можно также и применить для благих целей, то есть там донести действительно какие-то важные социальные моменты, э, те вещи, которые нужны сейчас стране. Поэтому мы подумали, что мы просто не можем стоять в стране от той ситуации, которая есть в Украине, и, соответственно, решили принять участие в этом проекте. Э, ну и большое спасибо команде, тем людям, которые действительно потратили свое время. На это потратили деньги, ресурсы. И, наверное, передам слово своим коллегам, которые подробнее расскажут. Спасибо. Это Мы запрашиваем это слово Александра Смирнова, креативного директора Агенции Табаско. Александр Смирнов, креативный директор Агентства Табаско. Я тоже начну с благодарности, потому что такие проекты – это проекты не компаний, а людей на самом деле. Это был совершенно мистический, магический проект, который сложился отчасти усилиями большого количества людей, отчасти Божьей помощью. А Владимир Талашко, Нина Антонова, а молодые украинские актеры Татьяна Харченко и Ярослав Кучеренко. Это команда, которая собралась для того, чтобы этот фильм, а у меня язык не поворачивается, назвать это рекламным роликом, заиграл. Без них мы не смогли бы достичь ни такого нерва, ни такой эмоции, ни того, что ты веришь в правильность того, что происходит. Вся съемочная группа работала на этом проекте не как будто они создавали продукта а как будто они отдавали дань уважения своей истории, своим семьям и тому, во что они на самом деле верят. Компания Limelight, представители которой сейчас здесь, это Юля Фостер, Алекс Зурашвили, а Володя Яценко, это те люди, которые смогли создать логистику проекта и сделать его настоящим. И, конечно же, главные творческие люди – это режиссер Элис Верлов, великолепный израильский международный режиссер, который приехал специально для того, чтобы уделить время этому проекту, и без него это все было бы иначе. Социальная реклама ⁇ очень простая вещь на самом деле. Она говорит со зрителем как с ребенком. Она говорит ему, что такое хорошо и что такое плохо. А в этих работах мы хотели сказать, что хорошо слушать друг друга, хорошо понимать друг друга, хорошо строить мосты между поколениями, хорошо уважать, помогать. И мы надеемся, что эта компания сможет изменить нашу страну. Спасибо. Дуже дякую. Зараз ми покажемо. А, і зараз ми запрошуємо до слова Тараса Шевченка, медіа юриста і директора інституту медіаправа. Доброго дня. Шевченко Тарас, директор громадської організації інституту медіаправа, експерт реанімаційного пакету реформ. Ми з юридичної точки зору розглянули ті ролики, які зараз будуть продемонстровані. І на прохання. Організаторів зробили юридичний висновок про те, що дана продукція не суперечить тим законам про декомунізацію, які щойно ухвалені, хоча вони ще не набули чинності і їх досі правлять. Але тим не менше для телеканалів важливо мати юридичне підґрунтя про те, що вони не порушать закону як зараз, як і тоді, коли закони набудуть чинності. На моє особисто людське переконання, ці ролики це мега важлива і мега-прекрасна продукція, яка просто пробивала на сльозу. Це ті дуже важливі меседжі, які держава не робить для тієї аудиторії, яка проживає на сході і на півдні. Тому від, від себе особисто величезна подяка всім, хто зробив цю роботу. На мою думку, таких речей має бути чим побільше. І офіційний текст ми передамо організаторам. Дякую. Где? Знаю. Ты где хранишь? В Леон. Под сердцем. Ты там шапку надел? Надел. С Днем Победы, дед. Да, я слушаю. Привет, бабуля. Вот с праздником хочу тебя поздравить. Три месяца не звонила, вспомнила бабушку. Бабуля, я тебе хотела сказать... Спасибо за то, что вы сделали. Я тобой очень горжусь. А я тобой. победим. дуже дякуємо організаторам. Справді дуже а, чутливі а, чуттєві ролики. Я запрошую на сцену всіх спікерів а, для запитань та відповідей. І, шановні журналісти, якщо маєте а, запитання або уточнення, прошу піднімайте руки, представляйтеся. Тоді запитання буде від Українського медіа-центру. Прошу, Оксана. Оксана Медницька, Український кризовий медіа-центр. Скажіть, будь ласка, чи ви плануєте ви, ось, крім цих двох роликів, ще в майбутньому знімати ролики з залученням людей або тематики використовувати Другу світової війни? Бо це ну, не тільки 9 чи 8 травня обмежується, а це така ну, подія видатна і як правило, таким подіям присвячують. Мне циклы ролики в погибных материале ну, думаю, это вопрос <laughs> Произведем. Давайте я, я отвечу на этот вопрос. Александр Горлов, управляющий партнер рекламного агентства Табаска. Вы знаете, на самом деле, мы постоянно делаем ролики, достаточно много социальной рекламы. То есть, это ну, некая наша социальная ответственность. Мы будем, естественно, продолжать а делать такого рода материалы с нашими партнерами, съемочными компаниями. Еще вопрос такие. Они є російськомовними, это было ну, принципово питание, чем оно обмеживалось? Александр Смирнов, Табаска. Дело в том, что рекламу создают люди, и люди не должны ломать себя в угоду кому-то. Совершенно естественно, что люди говорили... В этой истории на том языке, на котором они думали, чувствовали и воевали. Эти две конкретные истории про ветеранов, которые говорили на русском. Это ни в коем случае не отрицает огромное количество людей, которые говорили, воевали и побеждали на украинском языке. Но в данном случае, как и любая социальная реклама, мы решали конкретную задачу. Есть два региона, Юг и Восток, которые чувствуют себя потерянными потерянными, потому что волна а, пропаганды, идущая из России, а, сбивает этих людей с толку и показывает им, что их помнят и их уважают только в другой стране, которая напала на Украину. В то время Украина вместо того, чтобы позволять этим людям объединиться, а дать на уровне государства посыл о том, что нас объединяет единая цель, единый мотив. Мы пугаем их совершенно неправильно истолкованно, и, и тем не менее с удовольствием воспринимаемые медиаресурсами информация про злобных радикалов, вендеровцев, насилия и прочее, и прочее. То, что мы показали, чистая правда. Это то, как на самом деле люди в Украине относятся друг к другу. Это то, каким образом внук ветерана, орденоносца Великой Отечественной войны идет в АТО и защищает Украину здесь и сейчас на русском языке, но с любовью к Украине и с украинским гражданством и паспортом. Вот поэтому эти ролики на русском. По этому же поводу. Что касается нас, группы информационного сопротивления, то мы изначально оперировали как раз русским языком, хотя, например, для меня не имеет никаких проблем с до с мовы. В этом как раз и был смысл. Мы прекрасно понимаем, что происходит в тех регионах. Мы корни лично из Краматорска, Донецкой область. второй координатор группы из уроженец города Стаханова, Луганская область. Мы прекрасно понимаем, насколько важно донести эти месседжи, от которых сейчас как раз говорил Александр, жителям юга и востока Украины. На запад мы ориентируемся только в плане общего информирования, а вот эти вот именно идеологические, моральные, этические месседжи мы направляем именно той аудитории. Очень спасибо. Еще вопрос. Скажите, есть уже договоренности с какими-то каналами? И если есть, то с какими конкретно? Что касается телеканалов, на данный момент работает наше, наше представительство в регионах. Вот сегодня как раз, буквально перед пресс-конференцией, я получил от, известие от нашего координатора группы из Юг в Одессе о том, что мест, с местными каналами вопрос решен. Да? Но ну, это на местном уровне. Что касается на центральном уровне, мы апеллировали, я писал письмо как народный депутат на имя министра информационной политики. К сожалению, глубокому сожалению, наша бюрократическая машина работает работает настолько неповоротливо, но у меня, честно говоря, слов нету. Вопрос, почему мы проигрываем информационной войне, как раз вот на лицо. Специально как раз мы пригласили на наших друзей юристов с заключением, как раз именно для этого, потому что там начались куча различных возражений, как это бывает у чиновников, которые просто не хотят ничего делать. И я думаю, что если информполитики не подключится, у нас уже есть предварительно договоренность с некоторыми каналами, я не хочу просто заранее анонсировать, поскольку мы сейчас как раз это будем решать в рабочем режиме, и надеемся, ну, поскольку есть уже юридическое обоснование, что это полностью Все відвідають українському законодательству. Ми очі сподіваємося, що руководство телеканалу впаде на навстречу. Дуже дякую. Якщо немає більше запитань, та уточнення від залу. То ми ще раз вам дуже дякуємо і дякуємо, що показали ролики. Сподіваємося, побачити їх як умога на більшої кількість каналів українських до 9 травня. На цьому завершимо. І наш наступний брифінг буквально нас за 10 хвилин. Дуже дякую. Дякую. Спасибо.